Всем привет! Меня зовут Марина, и мы с вами находимся на канале о вязании. Сегодня в этом видео предлагаю вместе со мной связать вот такие вот красивые ажурные носочки, которые мы с вами будем вязать на двух чулочных спицах. И уникальность этих носков заключается в том, что они у нас идут абсолютно бесшовные. Сейчас в мастер-классе я буду вязать эти носочки из пряжи вот Alize Lana Gold. По составу это у нас идет 49% шерсти и 51% акрила. Если данные носки вы планируете вязать из какой-то другой пряжи, то я рекомендовала бы здесь вам связать образец. Можно связать образец просто платочной вязкой и измерить, сколько получается у вас петель в 1 сантиметре. Далее мы должны измерить обхват нашей ноги в самом широком месте. То есть обычно это вот здесь где-то идет, где у нас идет у большого пальчика косточка. То есть здесь мы измеряем обхват нашей ножки и высчитываем, сколько необходимо нам набрать петель. Вначале мы с вами свяжем вот эту часть нашего носочка, далее приступим к вывязыванию нашей подошвы. Поэтому получившееся число мы должны разделить напополам. Если вы данные носочки будете вязать из той же пряжи, что и я, на ногу средней плотности, то здесь смело можно набирать это же количество петель, так как здесь у нас идет платочная вязка, и этот узор очень хорошо тянется. А вот что касается длины вот этих наших деталей, мыска и подошвы, то здесь этот размер будет зависеть от вашего размера ноги. То есть смотрите, принцип вязания данных носочков. То есть сначала мы с вами наберем петли и свяжем вот нашу резинку. То есть наша резинка будет состоять из двух половинок, то есть передняя часть и задняя часть. То есть вначале мы с вами вяжем половину нашей резинки, поэтому я и говорила, что полученное число, то есть обхват вашей ноги в сантиметрах, мы делим напополам. То есть вяжем резинку, далее небольшой вот участок нашего подъема вот в этом месте. Этот размер вы можете регулировать самостоятельно. То есть если вы хотите, чтобы данные носочки были повыше, то вы можете связать этот участок большее количество раппортов, нежели я показываю в мастер-классе. Далее мы с вами этим же узором продолжим вязать вот наш мысок. Если посмотреть на наш мысок ближе, то вот у нас идет основной наш узор, после чего у нас идет платочная вязка. Значит, самый простой способ связать носки на нужный размер — это просто методом примерки. То есть можно этот носочек приложить к ноге, и перед нашей платочной вязкой, где мы начинаем убавлять наши петли, вот эта наша длина должна доходить до верхушки нашего мизинца. Далее мы наш мысок будем немножечко закруглять, после чего приступим к вывязыванию нашей подошвы. На самом деле вяжется все достаточно легко, и даже если вот здесь в этом моменте вы немножечко, скажем так, ошиблись, связали или чуть больше или чуть меньшее количество рядов, то здесь ничего страшного не будет, так как вот здесь, когда мы приступим к вывязыванию нашей подошвы, мы этот момент можем отрегулировать. Каким образом это можно отрегулировать дальше в процессе вязания, я все буду показывать подробно вам и рассказывать. Поэтому, друзья, если вам нравятся данные носочки, предлагаю сейчас их связать вместе со мной, поэтому берем пряжу, спицы и приступаем к вязанию. На 2 чулочные спицы диаметр спиц я взяла 3 мм. Обычным способом набора, то есть с помощью длинного хвоста, я набираю 21 петлю. Петли я набрала, и сейчас приступаем к вязанию первого ряда. Первую кромочную петлю я снимаю, и дальше я вяжу резинку 1 на 1, то есть 1 петля лицевая, 1 петля изнаночная, 1 петля лицевая, 1 петля изнаночная. Таким образом вяжем этот ряд до конца, провязывая резинку 1 на 1, 1 лицевую, затем 1 изнаночную петлю. В конце ряда вот я провязала 1 лицевую, и последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной петлей. Очень важное значение сейчас будут иметь наши кромочные петли, так как мы их должны провязывать правильно. То есть
Все последние петли наши кромочные мы будем провязывать изнаночной петлей, так чтобы с краю здесь у нас образовывалась ровная косичка. Далее вот вязание я перевернула, и первую кромочную петлю я снимаю, не провязывая. Дальше все петли я провязываю по рисунку. То есть вот у меня дальше идет изнаночная петля, я ее провязываю изнаночной петлей. Лицевую петлю я провязываю лицевой. То есть мы продолжаем вязать нашу резинку 1 на 1, то есть чередуя 1 лицевая и 1 изнаночная петля. Все наши последние кромочные петли в конце ряда мы будем провязывать изнаночной петлей. Далее в начале нашего вязания наши кромочные петли мы будем просто переснимать, не провязывая. Таким образом мы сейчас вяжем нашу резинку 1 на 1 15 рядов. Итак, вот я провязала 15 рядов резинки 1 на 1. Здесь у меня вот расположен мой кончик, где я набирала наши петли, и вот идет моя рабочая ниточка. Сейчас вот эта сторона будет являться лицевой стороной, так как по краю здесь идет красивая аккуратная косичка, а с обратной стороны у нас идут такие как изнаночные узелки. И высота моей резинки сейчас идет, ну вот где-то 5,5 сантиметров. После того, как мы с вами связали нашу резинку, мы сразу же будем переходить к вязанию нашего основного ажурного узора. Схему на данный узор я где-нибудь сейчас вам вставлю. Также ниже в инфобоксе я оставлю ссылку, где вы сможете скачать данную схему себе. Единственное, сейчас я рекомендую взять маркеры или ниточки контрастного цвета, так как по ходу вязания мы некоторые моменты будем отмечать маркерами. Итак, после того, как мы с вами провязали резинку, и перед тем, как мы будем приступать к вязанию нашего основного узора, наши кромочные петли я сейчас рекомендую отметить маркерами. Наша кромочная петля, которую мы должны отметить маркером, это вот, то есть после петли идет сразу же вот наша петелька кромочная, поэтому вот с этой стороны вот и с другой стороны эти петли мы сейчас вот отметим маркерами. То, что это идет наша последняя кромочная петля, где мы закончили вывязывать нашу резинку. Дальше также я рекомендую сейчас взять вот опять же или 2 маркера, или вот я подготовила 2 ниточки контрастного цвета. Раппорт нашего узора составляет 15 петель. У нас на спицах сейчас расположена 21 петля, поэтому получается, что с одной боковой части у меня будет идти 3 петли, с другой боковой части у меня будет идти также 3 петли, и далее 15 петель это наши петли основного узора. По бокам вот эти петли у нас, которые будут с левой и с правой стороны от нашего узора, я буду вязать платочной вязкой. Поэтому первую кромочную петлю я просто переснимаю. Дальше вторую петлю я провязываю лицевой и третью. Эти 2 петли, кроме кромочной, это будут идти петли нашей платочной вязки. Значит, эти петли и в лицевом, и в изнаночном ряду мы будем провязывать лицевыми петлями. Поэтому вот здесь я сейчас повешаю нашу ниточку контрастного цвета, после чего приступаю к вязанию нашего узора. По схеме мы сейчас должны с вами провязать 3 петли лицевых, 1, 2, 3. Дальше после резинки здесь мы будем уже смотреть, то есть у меня идет изнаночная петля и лицевая петля. Сейчас 2 петли мы должны с вами провязать 2 вместе с наклоном в правую сторону, поэтому мы должны сейчас сделать так, чтобы и у одной и у второй петли правая стенка была перед работой. То есть здесь у меня она и идет перед работой, а здесь за работой. Поэтому эту петлю здесь в этом месте я переверну. После чего эти 2 петли я провяжу 2 вместе лицевой петлей за переднюю стеночку, то есть с наклоном вот в правую сторону. Далее я вяжу 2 петли лицевых, после чего делаю 1 накид. Далее 1 петля изнаночная. Опять делаем 1 накид. Накиды я делаю вот от себя. Вяжем 2 петли лицевых, и дальше мы с вами должны провязать 2 петли с наклоном в левую сторону.
То есть правая стенка наших петель должна располагаться за работой. Поэтому вы посмотрите, как у вас расположены эти стеночки петель. То есть у меня лицевая петля, вот как раз таки правая стенка за работой, а у этой изнаночной петли она перед работой. Поэтому здесь эту изнаночную петлю я переверну так, чтобы вот правая стенка моей петли была за работой, после чего эти две петли я провяжу 2 вместе лицевой петлей за заднюю стеночку, так, чтобы у меня получился наклон в левую сторону. Далее я вяжу 3 петли лицевых, и это мы с вами провязали нашу центральную часть, то есть наш ажур. Дальше опять в конце идут петли нашей платочной вязки, которые мы будем вязать, и кромочная петля. Поэтому здесь я также вот вешаю ниточку контрастного цвета. И первую петлю провязываю лицевой, вторую лицевой, и последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной петлей. И вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. Наши изнаночные ряды будут всегда вязаться одинаково. То есть смотрите, первую кромочную петлю я снимаю, дальше следующих 2 петли я провязываю лицевыми, так как это идут петли нашей платочной вязки. Маркер вот я переснимаю, и дальше здесь у нас будет получаться, то есть в центральной части, где у нас идет наш ажур, 7 петель изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наш вот этот накид, который мы делали, мы провязываем изнаночной петлей за длинную стеночку, так, чтобы образовывалась дырочка. То есть вот 7. Дальше мы вяжем 1 петлю лицевую, это наша центральная петля. Мы ее всегда здесь будем вязать с изнаночной стороны лицевой. С лицевой стороны мы будем эту петлю провязывать изнаночной. И дальше опять вяжем 7 петель изнаночных. Опять маркер переснимаем. 2 петли лицевых, это петли нашей платочной вязки. И последняя кромочная петля изнаночной петлей я провязываю. Вязание переворачиваю на лицевую сторону. И приступаем к вязанию 3-го основного нашего ряда. Первую кромочную петлю я снимаю. Далее 2 лицевых, это петли нашей платочной вязки. Маркер переснимаю, и дальше по схеме мы смотрим. Мы должны провязать 2 петли лицевых, и следующих 2 петли мы также должны провязать 2 вместе с наклоном в правую сторону. Смотрите, здесь какой момент. Я изнаночные петли, вот когда сейчас провязывала изнаночный ряд, я их провязываю бабушкиным способом. Поэтому вот идет моя лицевая петля, и правая стенка моей лицевой петли расположена за работой. Если вы эти петли провязываете не бабушкиным способом, а классическим, то у вас правая стенка расположена перед работой. Поэтому здесь просто вы обратите внимание, какая стенка и где у вас расположена. Так как когда мы сейчас будем делать наклон в правую сторону, я эти 2 петли сначала буду переворачивать так, чтобы правая стенка была перед работой, после чего провязывать вот 2 вместе лицевой за переднюю стеночку. Если вы вяжете классическим способом, то правая стенка уже у вас и расположена перед работой, и поэтому эти 2 петли вам переворачивать не нужно, а просто сразу же вы их провязываете 2 вместе лицевой за переднюю стеночку. Далее я провязываю 2 петли лицевых, делаю 1 накид, провязываю 1 петлю лицевую. Дальше у меня идет центральная вот эта петля, я ее провязываю изнаночной, 1 лицевую, опять делаю накид, 2 петли провязываю лицевыми, и дальше следующих 2 петли мы должны с вами провязать 2 вместе с наклоном в левую сторону. Здесь тоже смотрите, так как я вяжу бабушкиным способом, изнаночные петли, правая стенка петли сейчас у меня расположена за работой, поэтому здесь эти петли я не переворачиваю, а просто сразу же провязываю 2 вместе лицевой за заднюю стеночку. Здесь смотрите какой момент. Чтобы наши петли лежали ровно и красиво, наши петли нужно провязывать за правую стенку петли. Далее мы вяжем 2 петли лицевых. Ниточку контрастного цвета вот я перебрасываю на правую спицу и вяжу 2 лицевых, это петли нашей платочной вязки, и последнюю кромочную петлю провязываю изнаночной петлей.
Вязание переворачиваю на изнаночную сторону, и в 4-м нашем изнаночном ряду мы провязываем все петли точно таким же образом, как и во 2-м. То есть кромочная, еще раз последний показываю, 2 лицевых, маркер перебрасываю на правую спицу, вяжем 7 петель изнаночных, 2, 3, 4, 5, 6, 7, одну петлю лицевую, 7 петель изнаночных, маркер перебрасываю на правую спицу, 2 лицевых, это петли нашей платочной вязки, и последнюю кромочную петлю провязываю изнаночной петлей. Вязание переворачиваю на лицевую сторону. 5-й ряд нашего основного узора. Первую кромочную петлю я снимаю, далее я вяжу 2 петли лицевых, маркер перебрасываю на правую спицу, далее я вяжу 1 петлю лицевую, следующих 2 петли мы должны провязать 2 вместе с наклоном в правую сторону, поэтому здесь эти 2 петли я сначала переверну так, чтобы правая стенка петли располагалась перед работой, после чего эти 2 петли провяжу 2 вместе лицевой петлей за переднюю стеночку. Дальше 2 петли лицевых, 1 накид делаем вот от себя, 2 петли лицевых, 1 петля изнаночная. Дальше пошли в обратном направлении, то есть 2 петли лицевых, 1 накид, 2 петли лицевых и 2 петли вместе лицевой петлей за заднюю правую стеночку. 1 лицевая, маркер перебрасываем на правую спицу, и здесь 2 петли лицевых и кромочная. 6-й изнаночный ряд провязываем все петли так, как мы с вами уже разобрали. 7-й лицевой ряд нашего основного узора. Первую кромочную петлю я снимаю, 2 петли лицевых, маркер перебрасываю на правую спицу. Дальше мы сразу же 2 петли должны провязать вместе с наклоном в правую сторону, поэтому вот я сначала петли поменяю, вот стеночки эти местами, так чтобы правая была перед работой, и дальше 2 петли провяжу вместе лицевой за переднюю правую стеночку. Вот она, видите, ровненько лежит. Дальше я вяжу 2 петли лицевых, делаю 1 накид, 3 петли провязываю лицевых, изнаночная, и в обратном направлении идем. 3 лицевых, накид, 2 лицевых, 2 петли вместе лицевой петлей за заднюю правую стеночку, маркер перебрасываем на правую спицу, и в конце 2 лицевых и последняя кромочная петля провязываю изнаночной петлей. Изнаночный ряд мы провязываем самостоятельно. Сейчас мы с вами провязали после резинки 8 рядов, это и есть раппорт нашего узора в высоту. Далее вот этот раппорт с 1 по 8 ряд повторяем еще 1 раз, то есть еще 1 раз мы должны провязать этот раппорт, который состоит из 8 рядов. Давайте я только первый ряд с вами начну, а дальше по схеме продолжите вязать самостоятельно. Первую кромочную петлю я снимаю, далее я вяжу 2 петли лицевых, ниточку нашу перебрасываю на правую спицу, и по схеме дальше мы смотрим 3 петли лицевых, 2, 3. Далее следующих 2 петли я сначала вот стеночки поменяю местами, после чего провяжу их 2 вместе лицевой петлей за переднюю стеночку. Далее 2 петли лицевых, после чего делаю накид, 1 петля изнаночная. Дальше идем в обратном направлении. 1 накид, 2 петли лицевых, далее 2 петли вместе с наклоном в левую сторону, то есть за заднюю стеночку, за правую, 3 лицевых, 1, 2, 3. Ниточку контрастную перебрасываю, дальше вяжем 2 лицевых и кромочная. Итак, вот я провязала, получается, резинку, и после резинки я еще провязала 2 раппорта вверх, это нашего основного узора. Это у меня и будет являться верхней частью нашего носочка. То есть, если, к примеру, вы хотите, чтобы ваши носочки были повыше,
то вы сейчас сможете связать вот по этой же схеме необходимое число раппортов. Смотрите, у меня вот эта деталь в сантиметрах получается, ну вот где-то 10,5-11 сантиметров высота вот этой части. Далее я буду приступать к вязанию нашего мыска. Мысок я буду вязать точно таким же узором. То есть я сейчас буду дальше продолжать вязать это мое полотно. Но сейчас, опять же, вот на этом этапе я также рекомендую наши кромочные петли, где мы закончили вязать верхнюю часть и перешли на вязание нашего мыска. Вот здесь сбоку наши кромочные петли отметить маркером вот или ниточкой контрастного цвета с одной стороны. И то же самое мы делаем с другой стороны. То есть вот наша кромочная петля. Это у нас идет, мы будем знать, что верхняя часть нашего носочка. Далее точно таким же узором из этого же количества петель мы продолжаем дальше вязать наш мысок. То есть все точно таким же образом. То есть здесь у нас будут идти платочные дорожки. Дальше мы вяжем наш вот этот ажурный узор. Значит, 2 раппорта это занимает верхняя часть наших носочков. И сейчас после вот этих моих маркеров, которые я вот отметила сбоку наши кромочные петли, я еще сейчас провяжу 5 раппортов. То есть итого вот эта наша деталь от резинки должна быть провязана вверх 7 раппортов. И закончить вывязывать вот этот наш основной узор мы должны вот как раз таки, когда приложив эту деталь к ноге, она у нас будет доходить до верхней части нашего мизинца, то есть перекрывать наш мизинец. Это если вы вяжете на другой размер ноги. Итак, вот я провязала вот эту мою деталь. Значит, еще раз, 2 раппорта узора это относится к нашему подъему, там где у нас идет верхняя часть голенища нашего носка, и дальше 5 раппортов нашего вот основного узора это передняя часть мысок нашего носка. Значит, давайте теперь измерим вот эту нашу деталь. Ширина у меня сейчас получается, ну вот около 11 сантиметров, и высота у меня получается вот 26 сантиметров. Теперь перед убавлением наших петель вот эти последние наши кромочные петли я также сейчас отмечу вот маркером или нитью контрастного цвета. То есть вот это наша петелька вот с одной стороны, и то же самое мы сделаем с другой стороны. Вот. Теперь вот этот наш мысок, где я сказала, я буду убавлять наши петли, я буду вязать платочной вязкой. То есть все, узор наш я больше вывязывать не буду, и все петли и в лицевом, и в изнаночном ряду я буду провязывать лицевыми. Теперь как же нам понять, сколько петель нам необходимо убавить? Значит, для этого общее количество петель, которые у нас находятся на спицах, мы должны разделить на 3. То есть на 3 части. И у меня вот на спицах сейчас 21 петля. Если эти петли разделить на 3 части, то есть каждая из частей у меня будет состоять из 7 петель. То есть я сейчас буду убавлять петли в конце каждого ряда и лицевого, и изнаночного до тех пор, пока у меня вот на спицах не останется 7 петель. Если вы набирали другое количество петель, которое не делится на 3 части, то просто эти части разделите. То есть если одна петля в остатке остается, эту петлю мы вот перекидываем на центральную часть. Если 2 лишних петли у нас остается, то на боковые части. Первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли до конца этого ряда я провязываю лицевыми. Маркеры сейчас вот эти мы можем уже убрать. То есть все петли мы вяжем лицевые, не довязывая до конца этого ряда 3 петель. И вот в конце ряда у меня осталось 3 петли. Первую и вторую петлю я сейчас в конце каждого ряда буду провязывать 2 вместе вот лицевой петлей. Последнюю кромочную петлю мы провязываем изнаночной. И вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю
И опять все петли до конца этого изнаночного ряда я провязываю лицевыми. Опять единственное, не довязываю 3 петли. Вот в конце ряда у меня осталось 3 петли. Первую и вторую петлю вот в изнаночном нашем ряду я также провязываю 2 вместе лицевой петлей. Последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной. Таким образом мы сейчас будем вязать вот эту часть нашего мыска. Все петли мы провязываем лицевыми и в лицевом, и в изнаночном ряду. И в конце каждого ряда мы будем убавлять вот по одной петле. Убавляем петли до тех пор, пока у нас на спицах не останется 7 петель. Итак, вот я вывязала вот мои убавления. Этот участок я провязала платочной вязкой. И смотрите, этот участок у меня сейчас занял, ну, почти вот 4 сантиметра, 3,5-4 сантиметра. Вот у меня ушло на вязание вот этой части моего мыска. Сейчас мы будем приступать к вязанию нашей подошвы. Сейчас мы должны с вами будем постепенно добрать недостающие петли. Все то количество, которое мы с вами сейчас здесь убавили, мы постепенно будем прибавлять. То есть смотрите, вязание я сейчас держу лицевой стороной вверх и вяжу вот этот мой ряд. То есть все петли мы сейчас во всех рядах будем провязывать лицевыми, так как подошву я буду вывязывать платочной вязкой. То есть вот моя первая петля, и все вот эти петельки я провязываю лицевыми до конца ряда. Последнюю петлю здесь вот эту я также провязываю лицевой. И сейчас из кромочных петель мы будем поднимать наши петельки. Значит, смотрите, вот моя рабочая ниточка, и мы сейчас должны поднять петельку. Наша первая кромочная петля, вот сейчас вот так будет более наглядно, то есть не вот эта, которая сразу под спицей, а ниже, это и будет наша вот первая петля, откуда мы с вами сейчас должны будем поднять петельку. Поднимать эти петли можно или за 2 дужки наших петель, вот таким образом. Можно поднимать за правую или за левую. Я эти петли буду сейчас поднимать за переднюю стеночку, то есть или лицевую. То есть вот лицевая сторона, и вот моя лицевая стенка петли, вот она. Эту петлю в конце вот ряда я провяжу сейчас изнаночной петлей. Это будет сейчас являться вот нашей первой петлей, и вязание я сразу же переворачиваю на изнаночную сторону. В тот момент, когда мы сейчас будем делать прибавки, вот как раз таки до нашего маркера это будет получаться, наши кромочные вот эти петли я буду провязывать также лицевыми петлями. То есть вот наша первая кромочная петля, я ее не снимаю, а провязываю лицевой петлей. И дальше опять все петли до конца этого ряда я провязываю лицевыми. Вот здесь также эту петлю я провязываю лицевой, после чего я сейчас также в кромочные петли должна буду поднять петельку. Петли я буду всегда поднимать за лицевую стенку, то есть вот лицевая сторона, и вот идут наши кромочные петли, поэтому я буду поднимать наши петли, вот кромочная петля, которую я сейчас должна буду провязать, и я поднимаю вот стенку, которая ближе расположена вот как раз таки к лицевой стороне. И здесь эту петлю вот я также провязываю изнаночной петлей, вот. После чего вот я вязание тоже перевернула на лицевую сторону. То есть таким образом мы уже с вами с одного и со второго края прибавили по одной петли. Дальше опять первую петлю я провяжу здесь лицевой. Вот лицевой. И дальше все петли опять мы вяжем лицевыми. Здесь эту тоже я петлю провязываю лицевой. Это лицевая сторона, поэтому вот здесь можно уже посмотреть. То есть вот смотрите, такая конструкция у нас здесь получается. То есть вот наша следующая петелька, которую я должна поднять. Вот она у нас идет. И эту петлю я провязываю вот изнаночной петлей. То есть вот следующая петля. То есть если, к примеру, вы не понимаете, какую петлю вам нужно поднимать, то есть можно эти петли тоже сейчас, к примеру, отметить, что следующая петля будет вот эта, затем вот это, потом вот это и так далее. Переворачиваю вязание на изнаночную сторону. Первую кромочную петлю я провязываю лицевой. И дальше опять вяжу этот ряд до конца, провязывая все петли лицевые.
И дальше смотрим, какую петлю мы будем поднимать. То есть, значит, идет петля, под петлей идет вот такая петля, это мы не трогаем. Потом идет вот такая протяжка, то есть это, скажем так, стык, где мы как раз таки уже провязали наши петли. Здесь вот эта петля четко видна, в принципе, если вот так вот боком посмотреть. Вот следующая наша петля, которую мы должны поднять. И эту петлю мы провязываем изнаночной петлей. Переворачиваю вязание опять, первую петлю провязываю лицевой. И все петли я также вяжу лицевыми. И вот здесь сбоку, вот это наша как раз таки, вот смотрите, хорошо все видно. То есть эту мы конструкцию всю, скажем так, пропускаем. Вот наша следующая петля, и с лицевой стороны, вот она у нас идет. Я поднимаю эту петлю и провязываю изнаночной. Вязание переворачиваю. Первую петлю я провязываю лицевой. И опять вяжем наш изнаночный ряд, провязывая все петли лицевые. То есть вот наша следующая сторона, то есть вот, то есть получается как бы петля, узелок вот такой, протяжка, и вот идет наша следующая петля. И эту петлю я провязываю изнаночной. Таким образом мы сейчас прибавляем наши петли вот вдоль этого края. Это как раз у нас должно получиться вот до нашего маркера. То есть последнюю петлю мы должны прибавить с этой стороны вот здесь, то есть до нашего маркера. И здесь то же самое. Вот наша так идет кромочная петля, потом маркер. То есть вот включая эту петлю. И вот когда мы эти постепенно петельки сейчас поднимем, в конце каждого ряда по одной петли, у нас на спицах должно быть 21 петля. Итак, вот я добрала практически все петли, то есть вот здесь с этого края я последнюю петлю 20-ю подняла. Вот сейчас поднимаю 21 петлю, то есть видите, вот мой маркер. И вот моя вот эта петля, которую я должна поднять, 21. Эту петлю я провяжу изнаночной. И вот мы с вами провязали нашу вот эту вот часть нашего носочка, где у нас идут наши пальчики с лицевой и с изнаночной стороны. Далее вот эти наши маркеры можно уже брать. Давайте сейчас вот этот маркер, который мы убрали, я повешу вот на вот эту платочную нашу дорожку и отметим этим маркером просто для наглядности, что это шел вот этот наш мысок для пальцев. Дальше у нас будет идти наша подошва. Поэтому сейчас вот в вязании я держу лицевой стороной вверх, и мы приступаем к вязанию нашей подошвы. Значит, смотрите, каким образом мы будем вывязывать нашу подошву. Первую нашу кромочную петлю, после того, как мы сделали вот все наши прибавки, мы будем просто переснимать, не провязывать, как при обычном вязании. Дальше все наши петли мы вяжем лицевыми, так как подошву я буду продолжать вязать платочной вязкой. То есть вяжем все петли лицевые, не довязывая до конца этого ряда 2 петель. И вот, когда у нас в конце каждого ряда, то есть вот мы не довязываем 2 петли, вот остаются этих 2 петли, значит, эти 2 петли мы сейчас должны с вами провязать вот 2 вместе лицевой петлей. После чего также из кромочных петель мы будем поднимать поочередно наши петельки. То есть вот идет наша следующая кромочная петля. Так, вот я ее одеваю на спицу. Также я поднимаю ту стенку петли, которая вот у нас идет ближе к лицевой нашей стороне. Вот. И эту петлю я провязываю изнаночной петлей. После чего вот хорошенечко здесь в этих стыках подтягиваем ниточки, петельки затягиваем поплотнее, вязание переворачиваю на изнаночную сторону. Первую кромочную петлю опять вот я снимаю, и опять с изнаночной нашей стороны все петли вяжу лицевые, не довязывая 2 петель. И вот в конце ряда опять у меня осталось 2 петли. Значит, первую и вторую петлю вот эту я провязываю 2 вместе вот лицевой петлей. После чего это у нас идет изнаночная сторона. Значит, вот идет наша кромочная петля, которую мы сейчас должны провязать. Стеночка, которая ближе расположена к лицевой стороне, вот она у нас идет. Я ее одеваю на спицу, и эту петлю, вот она у нас идет, я провязываю
изнаночной петлей, и вязание я переворачиваю на лицевую сторону. То есть мы с вами здесь, вывязывая нашу подошву, должны здесь сбоку поднимать в каждую кромочную петлю по одной вот этой петли, которую мы будем провязывать. То есть вот здесь они четко видны. Вот одна, вторая, третья, четвертая и так далее. Но чтобы количество вот этих петель, которые у нас расположены на спицах, то есть в моем случае 21, сохранялось это количество, поэтому в конце каждого ряда мы сначала 2 петли провяжем вместе, после чего поднимем и провяжем одну вот эту вот кромочную петлю. Еще давайте один раз покажу. Значит, кромочную снимаем мы сейчас, и дальше до конца этого ряда мы все петли провязываем лицевыми. В конце ряда вот у меня опять осталось 2 петли. Этих 2 петли в конце каждого ряда мы будем провязывать 2 вместе лицевой петлей. Так, после чего обязательно не забываем поднимать нашу кромочную петлю. Вот она у нас, которая расположена ближе к лицевой стороне. Вот одну дужечку петли я подняла, и эту петлю вот я провяжу изнаночной петлей, и вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. Таким образом я сейчас буду вязать вот эту нашу подошву до вот этих моих маркеров. С одной вот они у нас стороны идут, и со второй. Итак, вот я вывязала подошву до вот этих наших маркеров, где мы отмечали то место, откуда мы начнем вывязывать именно наш мысок. И теперь на этом этапе мы будем приступать к вывязыванию нашей пятки. В начале видео я вам говорила, что даже если, к примеру, здесь вы немножечко свяжете или больше, или меньше, то ничего страшного в этом нет, так как вот сейчас на этом этапе можно отрегулировать размер наших слитков. То есть смотрите, сейчас я рекомендую вот слитки одеть на ногу и одеть их так, как вы хотите, чтобы они сидели на ноге. В плане того, что натянуть их вот здесь настолько, насколько будет вам комфортно. Далее, если мы здесь вот сейчас посмотрим на наш готовый носочек, то мы провязали сейчас вот где-то до этого момента. То есть, когда мы сейчас наш носочек будем вот одевать на ногу вот в таком виде, то когда мы полотно это натянем так, чтобы это все вот хорошо сидело, нигде ничего не топорщилось, то примерно вот этот угол, до которого мы сейчас с вами провязали, будет находиться напротив примерно щиколотки. Дальше сейчас мы вот вывяжем нашу пятку по принципу вязания нашего мыска. То есть, к примеру, если вы вот здесь сейчас отметили маркером тот момент, откуда вы начнете вывязывать наш мысок, и сейчас, связав вот эту часть подошвы, вы понимаете, что вам этого расстояния мало, то можно продолжить немножко подошву вязать сюда больше рядов. Тем самым наши слитки по подошве получатся большего размера, но они чуть короче будут, нежели они сейчас были бы в данном виде. То есть, так как у нас и вот этот подъем здесь, и вот этот мысок связан одним рисунком, то вот этим расстоянием, в принципе, можно сейчас это отрегулировать, то есть связать, как я сказала, больше. Если вы сейчас, вывязав эту подошву, к примеру, понимаете, что этой подошвы вам много, так как, допустим, вот здесь вы связали вот это расстояние больше, и вы понимаете, что слитки вам по ноге сейчас будут велики, то можно этот маркер вот сейчас несколько рядов распустить и этот вот маркер повесить ниже. Тем самым мы сейчас начнем вывязывать нашу пятку, к примеру, не от этого момента, а на несколько рядов ниже. Нашу подошву вот здесь мы с вами провязали точно такое же количество рядов, как и провязывали наш мысок. Поэтому в размере наши детали эти равны. Теперь мы с вами будем приступать к вывязыванию нашей пятки. Как я сказала, пятку мы будем вывязывать по принципу вязания вот этого нашего мыска. Поэтому сейчас вот носочек наш держу лицевой стороной вверх. Первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли я провязываю лицевыми, не довязывая до конца этого ряда 3 петель.
И вот когда у нас в конце ряда осталось 3 петли, мы сейчас в конце каждого ряда и лицевого, и изнаночного будем убавлять наши петли. То есть первую и вторую петлю я провязываю 2 вместе лицевой петлей, и последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной. И вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны мы также первую кромочную петлю снимаем, и дальше все остальные петли провязываем лицевыми. Опять до конца этого ряда мы с вами сейчас не довязываем 3 петли. И вот в конце ряда опять у меня осталось 3 петли. Первую и вторую петлю я провязываю 2 вместе лицевой за переднюю стеночку. Последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной, и вязание я переворачиваю на лицевую сторону. Таким образом мы вяжем наши ряды, провязывая все петли лицевые, и в конце каждого ряда и лицевого, и изнаночного мы убавляем 1 петлю. Таким образом мы делаем наше убавление, как мы делали и в нашем вот этом мыске. То есть пока у нас на спицах не останется треть наших петель. То есть в моем случае 7 петель. Так, вот я сделала убавление на наши пятки до тех пор, как я сказала, пока у меня на спицах не останется 7 петель. Теперь мы будем вязать вот нашу чашечку пятки. То есть точно таким же образом мы сейчас поочередно будем поднимать по одной кромочной петли. То есть смотрите, вот вязание я держу лицевой стороной вверх. Первую кромочную петлю я снимаю. Дальше я вяжу все петли лицевыми. Последнюю вот эту петлю я также провязываю лицевой. Дальше вот я смотрю, какую кромочную петлю я должна поднять. Вот наша кромочная петля, которую я сейчас должна поднять. Эту петлю я поднимаю и провязываю изнаночной петлей. После чего вязание переворачиваю на изнаночную сторону. Когда мы будем сейчас прибавлять наши петли, первые вот эти наши кромочные петли мы будем провязывать так же, как и все наши остальные. Поэтому вот первую кромочную эту нашу петлю я провязываю лицевой, и дальше вяжем все петли лицевые до конца этого ряда. То есть вот последняя петля лицевая. И дальше опять мы поднимаем нашу петельку. Напоминаю, петли я поднимаю за лицевую дужку петли. То есть вот за лицевую дужку петли я поднимаю нашу петельку и провязываю ее изнаночной петлей. Вязание переворачиваю на лицевую сторону. Первую кромочную петлю я провязываю лицевой. И дальше опять все петли вяжу лицевыми. И вот здесь у нас уже образовалась, значит, смотрите, петля, узелок и вот такая протяжка, где мы сейчас вот как раз таки прибавляем наши петли. То есть вот это все мы сейчас пропускаем и поднимаем вот нашу следующую кромочную петлю. Это как раз и будет получаться, что вот эту мы поднимем, вот эту и так далее. То есть вот она наша петелька, я ее подняла на спицу и провязала изнаночной петлей. Вязание переворачиваю, первую петлю провязываю лицевой, то есть вот наша петля, которую мы будем поднимать следующую, вот она у нас идет, и вяжем все петли лицевые до конца этого ряда. И вот здесь также вот наша петелька, сразу вот ее видно, петля, узелок, протяжка и вот наша петля, которую мы сейчас с вами поднимаем. И эту петлю провязываю изнаночной. И вязание переворачиваю. Таким образом мы сейчас прибавляем вот в конце каждого ряда одну петлю, которую мы поднимаем из кромочной петли. Так, вот я вывязала чашечку нашей пятки, и на спицах у меня 21 петля. То есть вот я провязала, то есть видите маркер, где мы отмечали с вами это место. Дальше наша протяжка, где мы вот здесь сейчас с вами провязывали этот край с одной и с другой стороны. Теперь мы будем приступать к вывязыванию вот этого нашего голенища. Начинать единственное сейчас буду вывязывать вот как раз таки сбоку, поднимать буду вот эти протяжки для того, чтобы в этих местах у нас не образовывались дырочки. Это нам даст дополнительных 2 ряда высоты нашей пятки,
Ну и плюс в том, что здесь у нас не будут образовываться никаких дырочек. Поэтому после того, как у меня сейчас на спицах опять вот находится 21 петля, то есть то количество, которое я набирала изначально, я сейчас вот первую кромочную петлю снимаю, то есть нам петли никакие прибавлять сейчас не нужно. И дальше все петли я провязываю лицевыми, не довязывая до конца этого ряда 2 петель. В конце ряда опять у меня осталось вот 2 петли. Первую и вторую петлю я провязываю 2 вместе лицевой петлей. То есть вот 2 петли вместе я провязала, и дальше вот в этом стыке, то есть между нашими петлями, которые находятся на спице, и нашим маркером, в этом стыке я сейчас вот, допустим, давайте, то есть не эту единственную петлю я подниму на спицу, а вот какую-нибудь петлю так вот, чтобы не было никаких потом дырочек. Вот, допустим, давайте эту попробуем. И эту петлю я провяжу изнаночной петлей. Хорошенько здесь вот все мы подтягиваем. Вязание переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную снимаю и опять вяжу все петли лицевые, не довязывая до конца ряда 2 петель. И вот опять в конце ряда осталось 2 петли. Первую и вторую петлю я провязываю 2 вместе лицевой за переднюю стеночку. И опять вот здесь я поднимаю петельку и провязываю эту петлю изнаночной. Вязание я переворачиваю вот на лицевую сторону. И сейчас смотрите, вот это расстояние, то есть от одного маркера до вот нашего этого маркера, то есть до нашей резинки, мы будем провязывать эту часть носка, убавляя в конце каждого ряда петлю, после чего будем поднимать одну кромочную петлю. То есть вот здесь мы должны будем с вами поднять, смотрите, вот 1, 2, 3 петля, 4, 5, 6 и так далее до нашего маркера. То есть вот до нашей резинки с одной и вот с другой стороны. То есть вот точно таким же образом, как я вам сейчас показала. То есть сейчас мы наши маркеры будем уже убрать вот эти здесь, чтобы они нам не мешались. И вот точно таким же образом, как мы здесь вывязывали нашу подошву, вывязываем вот этот участок нашего носочка. Итак, вот я провязала эту часть нашего носка до резинки. То есть повторюсь, здесь мы наши петли убавляли и поднимали точно таким же образом, как здесь мы с вами провязывали нашу подошву. И мы сейчас будем приступать к вязанию нашей резинки 1 на 1. Вяжем наш первый ряд резинки, то есть первую кромочную петлю я снимаю, и дальше я вяжу резинку нашу. 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная. Таким образом сейчас вяжем резинку 1 на 1, не довязывая одну последнюю петлю. Итак, вот я дошла до последней петли, то есть вот я провязала лицевую и идет последняя петля. Эту последнюю петлю я сначала просто пересниму, не провязывая, после чего вот одену на левую спицу вот эту нашу кромочную стенку петли, где у нас только что был маркер. Далее возвращаю петлю обратно на левую спицу, и эти 2 петли я сейчас провяжу 2 вместе вот изнаночной петлей. И вязание переворачиваю на изнаночную сторону. Вяжем наш изнаночный ряд резинки 1 на 1. Первую петлю я снимаю и дальше вот вяжу 1 изнаночная, то есть все петли я сейчас провязываю по рисунку, то есть 1 лицевая и 1 изнаночная петля. Опять сейчас мы не довязываем одну последнюю петлю. Вот опять до конца я довязала этот ряд, то есть я провязала изнаночную петлю по рисунку, и вот идет наша последняя петелька. Сейчас мы делаем абсолютно все то же самое, то есть последнюю эту петлю я сначала переснимаю просто с левой спицы на правую, не провязывая. То есть вот идут наши кромочные петли, которые мы сейчас будем поднимать. Берем нашу стенку кромочной петли, которая расположена ближе к лицевой вот стороне. Так, далее петлю возвращаю обратно также на левую спицу, которую мы просто сейчас переснимали. И сейчас эти 2 петли, то есть по рисунку, мы их должны провязать 2 вместе лицевой петлей. Вязание вот я переворачиваю на лицевую сторону. Рабочую нить мы сейчас никуда не перекручиваем. Вот она у меня расположена перед работой, поэтому здесь вот
эту первую петельку я просто сейчас сниму. И вот моя рабочая нить пошла между первой и второй петлей на обратную сторону. И дальше опять вяжу все петли по рисунку. То есть 1 лицевая и 1 изнаночная петля. Опять мы до конца этого ряда не довязываем 1 петлю. И вот опять в конце ряда остается, когда 1 петля. Эту петлю последнюю мы вначале переснимаем. Далее подхватываем левой спицей нашу кромочную петлю. Вот она у нас идет, наша следующая петелька. Так, далее петельку возвращаем обратно. И здесь получается мы по рисунку эти 2 петли должны сейчас провязать 2 вместе изнаночной петлей. Хорошенечко ниточку подтягиваем, вязание переворачиваем. Давайте еще последний раз покажу. Первую кромочную снимаем, дальше вяжем все петли по рисунку. То есть 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая. То есть опять не довязываем до конца этого ряда 1 петлю. Вот у нас опять остается 1 петля. Я ее вначале пересниму на правую спицу. Левой спицей подхвачу нашу следующую кромочную петельку. Вот она у нас идет. Далее нашу петлю возвращаю обратно вот на левую спицу. После чего эти 2 петли я провязываю 2 вместе лицевой петлей. То есть как у нас по рисунку и нужно. И вязание опять вот я переворачиваю. И опять вяжем следующий наш ряд. Ниточку вот эту рабочую, когда мы провязали последнюю вот эту лицевую петлю, вот мы перед работой и оставляем. Сначала снимаем кромочную петлю, далее рабочую нить заводим между первой и второй петлей, чтобы не было никаких обвитий. И дальше опять продолжаем вязать так нашу резинку 1 на 1 вот до самого верха, до нашей последней кромочной петли. Итак, вот я провязала всю резинку, то есть вот такие стыки у нас получаются вот с одной и вот с другой стороны. Все абсолютно гладко, нигде ничего не выступает, нигде ничего не видно. Теперь нам осталось только закрыть наши петли. Значит, смотрите, первую петлю, вот она у нас идет, я снимаю рабочую нить, вот я помещаю между двумя этими петлями. Дальше вторую петлю я провязываю лицевой и снятую протягиваю и спускаю через провязанную. Дальше следующую петлю я провяжу изнаночной. Так, и петлю, которая была у нас на спице, я протягиваю и спускаю через провязанную. Вот петля на спице. По рисунку следующую петлю я провязываю лицевой и вот эту петлю, которая была на спице, протягиваю и спускаю через провязанную. При закрытии петель стараемся контролировать вот натяжение здесь петель и нити так, чтобы этот край не был очень туго затянут. То есть вот лицевая, протянули, спустили, дальше изнаночную провязали, петлю вот спустили. Далее, когда вот у меня осталась последняя петелька, эту петельку я вытаскиваю подлиннее, ниточку от моточка я обрезаю, и теперь в эту петельку я продеваю вот этот наш кончик, которым мы сейчас запускали наши петельки, и аккуратно этот кончик сейчас затягиваю. И теперь вот эти наши кончики мы выводим вот на изнаночную сторону и по изнаночной стороне прячем самостоятельно любым удобным для вас способом. И вот, друзья, после того, как мы с вами спрятали кончики, наши носки полностью готовы. Поэтому, если вам понравилось данное видео, обязательно поддержите меня пальчиком вверх. Не забудьте подписаться на мой канал. Ну а мы с вами будем прощаться. Обязательно еще встретимся в новых видео. Всем большое спасибо за просмотр и всем пока-пока.